Насобирали мы шишек и принялись варить полезное варенье, ну или сироп от Сперва кашля. мы промываем шишки, те, которые всплыли, мы выбрасываем, они пустые, и оставляем на ночь, чтобы шишки набухли. Далее я разделила шишки на две равные части, добавила воду и сахар. Все пропорции пропишу в комментариях. После того, как шишки закипят, они должны потомиться на медленном огне 10 минут. И так нужно сделать 6 раз. Я делала это очень удобным способом. Утром я уходила на работу, делала тот же самый этап и оставляла их остывать. Перед следующим кипячением они должны полностью остыть. И в следующий раз, когда вечером приходила с работы, я опять ставила шишки, и на ночь они у меня остывали. После того, как последний раз шишки закипели и немножко остыли, я добавила по 1 столовой ложке лимонного сока. Когда сироп полностью остынет, нужно извлечь шишки и полностью процедить. Именно холодный сироп, так как важно, чтобы смола осталась на марле. Смолу кушать нельзя. Готовый остывший сироп еще раз буквально чуть-чуть доводим до кипения, просто чтобы он не пропал, когда будет храниться. Добавляем в стерилизованные баночки.